Добрый вечерочек. Может быть, утром это выложится. Может быть, сейчас вечер. И в горло наконец-таки немного меньше уже начала першить. Но чувствую себя немного лучше, но все равно как-то слабо говорю. Мы читаем историю под названием «Стук». Ее написала какая-то Сычева. Рассказ будет идти от лица девушки, в дверь которой каждую ночь кто-то стучит. Говорят, что это хоррор про монстров. Интересно, что это за хоррор такой? Все началось месяц назад. Эти шорохи и странные поскрипущие звуки не дают мне покоя. Каждый день проходят страхи, я не знаю, что мне делать. Ну и в общем, за озвучку я никакой ответственности не беру, потому что голос у меня слишком слабый. В тот самый день я был на учебе, весь день проходил по кабинетам. И сидя за партой слушала лекции от преподавателей. Уже 7 часов вечера я пришла уставшая домой. Поначалу я не замечала этих стуков, так как была уставшая. Сразу ложилась отдыхать. На следующий день мне написала староста. Вика, сегодня мы не идем в универ. У преподов совещание. Хорошо, спасибо. Я была очень обрадована этой новостью, ведь так не хотелось идти снова в универ и сидеть 5 пар. Этот день я решила посвятить лежанию на диване и просмотру сериалов по ящику. Через полчаса я задремала. Проснулся от стука в дверь и подумала. Боже, только бы не арендодатель. Я подошла к двери и посмотрела в глазок. Никого. Махнув его рукой, я пошла в комнату смотреть телевизор. Но не успела я взять пульт, как в дверь снова постучали. Блин, уже в голос сказала я. Сначала злиться подошла к двери и стала минут 5. В дверь опять постучали, а замахнулась над дверью и ударила со всей силой рукой. Все стихло, и я поняла, что тот, кто стучал с той стороны, сильно испугался и не ожидал такого поворота событий. Только я собирался отойти, как в дверь постучали с большой силой. В одну минуту я подумал, что дверь слетит с петель. Я остановилась, и в квартире повисла гробовая тишина. Почти сразу я услышала какой-то... или что-то дышит в мою дверь. Еще протяжно так, будто проблемы с легкими. Потом смех такой издевательский, отдаляющий шаги. Честно сказать, я очень сильно перепугалась. Мне было страшно оставаться здесь. Вы, наверное, скажете, как нашла бы себе другую квартиру? Где я в Сибири найду недорогую квартиру со всеми удобствами? Денег нет. Ехать туда же никуда. Ну что ж, позову батюшку, вдруг он мне поможет. Уже ближе к 9 приехал батюшка. Я встретил его равнодушно и впустил в квартиру. Невысокий, пухлый, улыбающийся мужичок. Как только он зашел в квартиру, сразу же поменялся в лице. Достал маленькую книжку и начал читать молитвы. Осветил квартиру святой водой. Я уже хотела закрыть за ним дверь, а он меня за рукав рубашки ухватил и тихо сказал. Лучше вещи собирай и в другую квартиру уезжай. Ох, чую я, что нечистый дух у тебя поселился. Чувствую, что он смерти твой хочет. Я очень напугалась, освободился из его цепких рук и закрыл за ним дверь. Я долго думала над его словами. Но что мне делать? Родителей уже давно нет на свете. Денег тем более. Куда мне ехать? В этот же вечер я решил найти новую квартиру. Спустя некоторое время сутки возобновились. Мне стало еще страшнее выйти на площадку и посмотреть, что за дверью. И речи быть не могло. Ведь я верю в сверхъестественное. К году 1909 года я прочитала все страшные истории и пересмотрела множество фильмов ужасов. Раньше мне казалось это нереальным. Но теперь мое мнение изменилось. Через еще один день началось то, что с тех пор плотно засело в моей памяти. Я проснулась ночью, на часах было 0:27. У меня перед кроватью стоит шкаф. Он всегда закрыт на маленькую защелочку. В эту ночь он был открыт нараспашку. На утро я не придала этому особого значения. После того, как это повторилось, я сильно перепугалась. Не может же шкаф без причины открываться вторую ночь подряд. Еще и сам. Мне написала староста. Рика, завтра со всей группой едем в музей в 14:30. Ты с нами?
Я была готова хоть жить в этом музее, только бы не видеть то, что происходит ночью в моей квартире, поэтому немедленно согласилась. Да-да-да, поеду. Это абсолютно бесплатно, нужно только взять деньги на проезд. Хорошо. Я положила телефон на тумбочку, легла на кровати и отвернулась к стене. Хотелось заткнуть уши, хотелось бы не слышать этот надоедливый скрип, но сил уже ни на что не хватало. Пока я была погружена в свои мысли, я не заметила, как открывается дверь и раздает этот мерзкий скрип. Я была одновременно напугана и зла. Мне это так надоело. Я не выдержала, схватила телефон и пошла к своей подруге. Благо, она жила на пару этажей ниже меня. Когда я постучала в дверь, она очень быстро открыла. Опять всю ночь спать не будешь. И тебе привет. Ты чего шарахаешься в 2:30 ночи? Ого, у меня тут такое? Заходи, рассказывай. Я прошла в ее квартиру, села за кухонный стол, все рассказала. Соня лишь посмеялась и сказала: Господи, ты что, шкаф боишься? У нас же дом неровный. Вот он и открывается. Мне тоже так. Да нет же, я еще коду сделала. Даже гирями подпирала на утро, все равно. Эта дверь нараспашку. Ну, в ту же секунду раздался топот в подъезде, будто кто-то спускается по лестнице. Да еще и так быстро. Каждую ночь одно и то же. Она встала со стула, и я собирался открыть входную дверь, но в паре метров от нее застыла, повернулась ко мне. На лице ей был страх. Она тихо подошла ко мне и сказала: За дверью кто-то стоит. Мы затихли и выслушались. За дверью действительно кто-то стоял и тяжело дышал. Потом сильно ударил по двери. Но дальше хуже, издался пронзающий вопль, а за ним истерический смех. Софа посмотрела на меня обвиняющим взглядом. Я стояла в полном шоке и в ступоре. А затем кто-то начал дергать за ручку. Соня подошла к двери и закрыла ее на третий оборот. Раздался истерический смех. И она сказала: Ладно, я тогда к вам через балкон сойду. И снова истерический смех. У Сони над входной двери висят 3 иконы на гвоздях. Они подорвались, сорвав одну иконку с гвоздя и прыжками подбежала к балкону. Взяла кухонный нож в руки и стала перед дверью в ожидании. Стояли мы так минуты 3, и я подумал, что никто не придет и ломиться в квартиру не будет. Ага, не тут-то было. На улице сидели какие-то малолетки и матерились на весь двор. Когда мы с Соней услышали, что они орут, как резаные, сразу же притихли, стали тихо, как мыши. Подруге в квартире очень жарко, и на ночь она всегда открывает окно на кухне. Как только я вспомнил, поздоровалась с места и пошла на кухню. Лучше бы я на это не делала. То, что я там увидела, было неописуемо. Окно было открыто нараспашку, как и всегда. Из окна торчала узкая вытянутая голова. Она заметила меня, и снова раздался этот драстический смех. Меня парализовало, но через секунду опустила. Она начала залезать в окно, я увидел ее жуткие руки и ноги. Было ощущение, будто это непривычные всем руки, а палки, прибитые к худощавому телу. Волос у него не было, только худая и узкая башка с пустыми глазницами и зубастым ртом. На столе лежал нож, я, подобно метели, запустила нож в его голову и попала. Пока она была отвлечена от меня, я подбежала к этому чучелу и скинула его вниз. Закрыла окно и подошла. «Какого дьявола ты здесь делаешь?» «Оно хочет...» В этот момент стекло вылетает из оконной рамы, а осколки падают на пол. В окне снова показалось это худощавое подобие человеку. Соня схватила меня за руку, закрыла дверь на кухню и забежала в ванну. Как только она закрыла дверь, раздался грохот, и кухонная дверь вылетела с петлями на пол. А затем все стихло, но недолго послышались шаги. Она ходила по квартире, что-то напевала себе под нос. Слов разобрать мы не могли. Шаги то стихли, то возобновались, лишь бы по утру они прекратились. Я спала, а Софа вытянула за дверь. Дальше ее слов. Открываю дверь, а там... Вся квартира разгроблена до неузнаваемости. Дверь на кухне выломана и переломана напополам. Большая часть моей посуды разбитая и раскидана по всей хате. Ножи раскиданные, почти весь пол был залит кровью. Соня меня разбудила, и мы начали убираться.
Убрали все на 2,5 часа. Решили подняться ко мне. Дверь даже открывать не пришлось, ему там просто не было. Мебели раскиданы, перевернуты на полу, валяются бумажки и осколки разбитой посуды. Шкаф по-прежнему был открыт. Подругам мы убрались, а шкаф этот на помойку вынесли. С квартиры я съехала и переехала к подруге. Пока что все тихо. Но кто знает, вдруг оно еще вернется. Вот такой, короче, историю, которую вы сейчас послушали. Думаю, что опять не удалось чего-то испугаться. Разве может быть что-то страшное? Так, на всего один монстр и две девочки. Так себе рассказик. Знаете, ожидаете следующую историю, пока я буду отдыхать от гачи проекта? Что ж, земля вам не пухом, жара не жарой. Всем пока.